Так, устраняем скрип педали на Rio Kubi Solaris. Этот скрип, похожий такое какое-то заедание педали, неприятный очень звук. И вот сейчас покажу, откуда он идет. Вот сюда пружина упирается, и здесь стоит как бы вот такой вот тормоз. Вот этот флажок, вот его убираем оттуда и собираем все обратно. Вот, ставим ее на место, вставляем пружину, защелкиваем крышку, и все. Никаких заеданий, все работает плавненько, так что вот имейте в виду.